Розкажіть, будь ласка, що сьогодні була за зустріч, де збиралися, здається, по Дніпровському 22 будинку. Що була за зустріч, це по СББ, так? Хто був ініціатором? да, по Днепровскому 22, это у нас уже вторая встреча, именно по вопросам ОСББ, организации управления домом. У нас есть такая инициатор очень хорошая, Оксана Зазулина, она у нас управляющая по дому, <coughs> вот она у нас была инициатором создания удобной структуры управления с выбором старших по этажам. И сейчас Возникает вопрос, возник, и он такой живет во всей Украине, в том числе и в нашем доме, перехода на ОСББ, на другую систему управления домом. Организация, спевластников, будинків, багатоквартир, багатоквартирных будинків. Mm -hmm. И мы тоже, наверное, этого хотим. А для того, чтобы узнать, точно ли мы хотим, и для того, чтобы жильцы понимали, что они хотят перейти на такую нов новую форму управления, у нас должны быть убедительные аргументы. Именно для этого мы обратились к Сергею Анатольевичу Сахну, который занимается вопросом перехода который занимается вопросом перехода э, с э, управлением э, жилищным, в, жилищного кооператива на ОСББ, для того, чтобы он поделился с нами опытом, для того, чтобы он нам осветил проблемы э, перехода на ОСББ, которые нас могут ждать, последовательность перехода на ОСББ, что нам ожидать от этого перехода, к чему нам готовиться. И, ну, чтобы еще снова не знала с этой встрече? Конечно, безусловно. Сергей Анатольевич обладает огромным просто запасом опыта и набитых шишек. Он с нами откровенно ими делится, и нам это очень полезно. Мы таким способом пытаемся себя уберечь. Какие властники были будинки? Это только Днепровский 22, че еще кто Вот поскольку это вопрос очень насущный, и он интересует теперь многих, поскольку уже есть указ президента о переходе на ОСББ вообще всех, жильцов во всех домах, то к нам попросились, кого-то мы приглашали, кто-то попросился сам, и вот главный по дому по Днепровскому 25 и по Днепровскому 16, и пришли ребята-специалисты по теплоэнергосбережению, так что вот это была такая очень продуктивная встреча. На ваш взгляд, какой результат данной встречи? Мы определили для себя последовательность работ, для перехода по СББ. Мы определили для себя и поняли, вот благодаря тому, что нам рассказал Сергей Анатольевич, какие нам нужны документы, что мы должны подготовить куда мы должны обратиться, что мы должны сделать. Это, собственно, то, что нам в основном интересовало поскольку мы же не занимаемся этим, поэтому... В подальшем будут подобные встречи проводиться? Обязательно. Будут возникать проблемы, и мы наверняка будем обмениваться с теми, кто будет параллельно с нами переходить на ОСПБ, обмениваться своим опытом, обмениваться способами решения каких-то проблем, и в том числе получать Данные встречи будут якось то чтобы кто интересуется, возможно, какие-то другие ну, если... представители будинки, чтобы они также приходили на такие встречи? Конечно, если будут желающие, у нас они открыты, мы наоборот, нам чем больше специалистов, тем, я думаю, больше эффекта будет и более продуктивно, и быстрее мы будем переходить на весь выбор. Дякую вам, Олена Артемьевна. Сергій Анатолійович Сахно, виконавчий директор ЖБК Енергія, розповість нам про основні аспекти оформлення ОСББ. Ну, по крайній мірі це, ну, розкажете, що ви там розкажете сьогодні, по приглашенню я присутствував на зустрічі, де ми розказували преимущества переходу домов з комунальної власти в ОСББ. Мы затронули также ряд вопросов, как, какие поэтапные шаги для того, чтобы дом перевести из коммунальной властности в властность жильцов своего дома. Есть первые шаги, которые необходимо сделать для того, чтобы перевести дом в СББ. Надо создать инициативную группу в количестве 3-5 человек, собственников квартир, которые будут возьмут на себя основную такую работу. Следующим этапом для инициативной группы это есть изучить законы Украины об ОСББ, другие нормативные правовые акты. Также инициативной группе предстоит такой немаловажный вопрос, как сделать технический осмотр состояния жилого дома, техническое состояние, где надо просмотреть реальное техническое состояние, это холодная вода, постачальная горячая, канализация, отопление, подвалы, крыши и другие вспомогательные помещения, которые есть в доме. Также стоит инициативной группе проделать такой э, объем работы, как э, посмотреть реальное экономическое состояние дома, то есть это объем платежей на обслуживание дома, сравнить с реальной себестоимости дома, которая необходимо для поддержания дома в рабочем состоянии, плюс э, вывоз мусора, утилизация мусора, оплата электроэнергии по счетчику, работа с должниками, если должники или нет должники. Вот этот э, комплексный анализ экономического состояния дома позволит инициативной группе составить кошторис, который необходим кошторис для дома, утвердить, как бы посмотреть тариф для поддержания дома в технически исправном состоянии. Дальнейшие шаги. Это надо будет разработать устав ОСББ, сложить, сделать список владельцев квартир с правоустановочными документами, для того, чтобы можно было определить, кто есть собственники собственник этого квартир. А вы еще говорили, что отримать назву да, надо за, перед тем, как регистрировать будем в службе регистрационной, надо как бы зарезервировать название будущего ОСББ для того, чтобы эти названия не повторялись. Но это сделать можно обратиться в регистрационную службу. Там они просмотрят, и есть ли такие ОСББ с данными названиями. Регистрационная служба это в, в Украине? Бухове. Нет, Бубкове, в Абухове, да? да. Ну, это не есть такой это чисто технический вопрос. То есть, например, если ОСББ хотят назвать, например, Мария а уже в, Украине есть такое, тогда можно назвать, Мрия 1, Мрия 2, или, например, Мрия Украинка. То есть для того, чтобы не повторялось. Вот. Потому что просто еще задавать. Самое главное, что при переходе в СБП это надо провести разъяснительную работу среди жителей дома. Вот на в этой сегодняшней встрече вокруг этого вопроса, наверное, это, наверное, будет самый такой глобальный вопрос, для того, чтобы люди поняли преимущества создания АСББ, что они становятся властниками своего дома, что они сами будут управлять домом, будут определяться, что приоритетность каких-то выполнения работы, что для дома в первую очередь более актуально, или ремонт холодной воды, или ремонт системы горячей воды, или отопления, или системы канализации. То есть это даст людям уверенность в том, что в какой-то промежуток времени они устранят все те недостатки, которые существуют, и они будут уверены в своих системах, что дом будет функционировать нормально, без каких-то перебоев, без аварийных работ в течение какого-то промежутка времени. Чтобы, например, зимой не остаться без отопления, потому что заранее летом они будут готовиться к отопительному сезону. Если что-то будет выходить со строя какие-то системы подачи холодной-горячей воды, тоже можно будет посмотреть техническое состояние и как-то запрограммировать эти работы на выполнение в тот период времени, когда это удобно. Сергій Анатолійович, а підкажіть, будь ласка, от за результатами даної зустрічі, яка відбувалася сьогодні, а, які результати для вас були цієї зустрічі саме для вас? Саме для мене саме то, що люди дуже заінтересовані в розібратися в цьому в этом вопросі перехода из комунального в СББ преимущество СББ. И то, что люди сами могут определять, как, как это говорит, знаете, это как хозяин, как в своей квартире, что надо сделать в первую очередь. Теперь люди будут думать, что им надо делать в, в тех домах, в которых они проживают. Добрый, дякую И вам дякую.